jag tror att det är kanske isbjörnar som går på gator, alla dricker vodka, spelar balalaika i Vitryssland. Men jag ska försöka visa lite mer objektiv bild, alltså att det inte är så helt enkelt. Idag det är 1 juli 2017 och nu har vi en lång resa framför oss. Vi är ett ganska unikt bolag för att vi försöker göra vårt arbete så effektivt som möjligt. Så vi försöker spara varje svenska krona. Därför hade vi tur att vi har möjlighet att samarbeta mycket effektivt med Vitryssland. Under det här 2-3 veckor som jag ska vistas där i det här landet. Jag ska försöka förklara här alltså hur vinner Double Bond Pharmaceutical att samarbeta med vitryska institutioner, fabriker, forskare, läkare. Och det är precis samma sak som jag pratar hela tiden. Return on investment. Alltså hur pass effektivt spenderar vi våra pengar? Våra pengar, aktiespararnas pengar. Och tanken är att vi gör kanske 3-4 videoavsnitt som alltså att presentera landet. Det är mycket enkelt att titta hur vi utvecklade. Så vi blev listat för 3 år sedan och vi existerar bara 4 år. Och allt började med en idé som vi försökte utveckla, vidareutveckla. Och nu har vi 2 otroligt spännande, fantastiska produkter. Och ja, vi har marknadsvärde cirka, jag vet inte, 80 miljoner, 90 miljoner, någonting sånt som kan variera. Men ändå, alltså vi har viss värde. Så småningom hamnar vi i Vitryssland och det är så kallt här. Vad kan man se nu? Det är bara att säga hej till Sverige. Vi har nu äventyr. Ingenting spikat, vi är flexibla som vanligt, till och med våra möten. Vi försöker göra dem så effektivt som möjligt. Och en gång till, hej då Sverige! Det här branschen utvecklas som sagt jättemycket och vi försöker hitta nya vägar, nya möjligheter för att den här branschen blir förändrad. Inom 10 år allt blir förändrat. Det här ekosystem som finns nu i Sverige, vi är mycket glada att det finns sånt, att det finns lite kapital, det finns andra möjligheter, det finns där kompetens, kompetent folk som lämnades efter stora farmabolag lämnade Sverige eller på väg att lämna Sverige. Så det är fantastiskt bra, men det kan inte bli typ 10 år framöver för att det blir generationsskifte, regulatoriska affär, landskapet också förändras. Det blir kanske svårare att utveckla nya läkemedel. Och vi försöker hitta hela tiden nya vägar,
nya möjligheter att bli unika, att göra alltid som går att göra på enklaste och mest effektivt sätt. Nu såg ni själva, det ser ut att vi är riktiga kändisar i Lettland. Ja, det är jätteroligt. Vi fortsätter. Om man tittar på hur utvecklas det landskapet för läkemedelsbranschen, så nu stora farmabolag, sådana bolag som alla sådana bolag, de i stort sett mer kända, eller deras competitive advantage, deras styrka, konkurrensstyrka ligger i marknadsföring och distribution. Jag vet inte hur många läkemedel utvecklade de from scratch från första början som de säljer just nu. Så majoriteten av produkter tycker jag blev bara uppköpta från andra bolag. Och för oss här, det är också möjlighet för Double Bond Pharmaceutical. Vi har två fantastiskt bra produkter som vi kan vidareutveckla senare och sen samarbeta med Big Pharma och försöka hitta där win-win situation när vi kommer till dem, till förhandlingen med bara resultat av kliniska prövningar, och dessa farmabolag sen tar dem vidare till fas 3 kanske, eller bara till distribution och kommersialisering. Bensin i Vitryssland kostar hälften så dyrt jämfört med Sverige. Så för samma pengar, vi kan åka dubbelt så långt och möta dubbelt så många människor. Vi pratar hela tiden om return on investment, och vi tänker hela tiden om return on investment. Vi befinner oss i Akademiska stan. Det är typ av Science Park eller Business Park. Och här finns många institutioner som tillhör till Vitryska nationalakademin. Och vi samarbetar med många lab som finns här i området. Здравствуйте. Мое почтение. Здравствуйте. Это называется, то есть они сделают сначала на 10 животных экспериментальное исследование, а будет несколько групп животных. Будет основное исследование, которое планируется, будет 10 самцов, 10 самок.
в контрольной группе. Контрольная группа получит просто... Это одна группа, экспериментальная группа, и будет еще одна экспериментальная группа, которая получит или больше дозы, или меньше дозы. Нужно посмотреть дозы зависимости. Что при увеличении дозовой нагрузки у нас есть какие-то доза... Как это называется? Доза зависимости. Дозависимый эффект. И это очень важно, и это основная цель фармакологии и токсикологии. Надо ловить момент. И сейчас просто, если мы это не сделаем, то какой мы идем? Таких хороших препаратов. Я говорю, что... Не говорит, что будет классно. Я тоже что-то немножко играюсь, там, стратегии. Маховато сейчас. Поэтому вот такие дела. Роман, как бы, спасибо большое еще раз. Да? Надо... Еще раз говорю, что вот это исследование, да? Дальше это надо будет очень красиво написать хорошую статью, научную публикацию. Да? Весь материал фактически, который будет, да? Он потом все это суммирует. Все это как бы сделать, и, наверное, идея какова, в самые, которые, возможно, престижные журналы, такие, ну, как, естественно, не Nature, не Science, как бы, но такие, допустим, которые имеют рейтинг хороший, и в эти журналы опубликовать. То есть это все ляжет вам потом, как бы, зачет, как бы, ну, все там, не знаю, какие у вас планы, защищать, там, не защищать. Надо обязательно защищать. Так, подожди, вы сегодня тогда будете уже владеть именно вот этот... Да, на ИСАР. Хорошо. Значит, ориентировочно на ИСАР нужен будет через 4 месяца. ИСА, я договорюсь тогда... Через 4 месяца. Потому что транспорт, хотя бы за месяц у вас было... Я не знаю. Я попрошу еще Романа, но попробую и сам обсудить с Игорем. Кого нам подключать? Ну, я думаю, что здесь Роман. Что еще кого подключать? Ну, либо... Это вам либо этого... Это вам решать. Ну, вот. Я вам карты в руки, я ничего не могу сказать. Вы сами должны. Хорошо. Потому что у этого... А вы дату не определили никакую? Вы будете общать дату поездки? Я... Во-первых, надо решить вопрос о том, можно или нет. Потому что это может быть наши хотелки. Мы хотим, а там они могут упереться и формально сказать, мы не хотим. Ну, у меня с ними хорошие отношения. Как бы я их лично встречал несколько раз. Я еще раз говорю... Ну, понимаете, надо... нам главное, чтобы были хорошие исследования. Хорошие в плане адекватные, без косяков. Потому что когда косяки, это сразу бюджет увеличивается. И все. Нам это, мы считаем, каждую копейку. Поэтому, как только... Ну, ориентировочный сентябрь. Где-то не первые числа, но где-то середина. Может быть, под конец. Я сам уезжаю, много я буду летать туда-сюда. И еще, а материалы конференции, где вы выступали, вы переслали Игорь Павлович? А давайте мне, если есть детали. По-моему, вы говорили, что вот он приедет, я ему все отдал. Они там вообще, ну как вы, вам понравилось? Мы там были немножко клиническое. А там я был в прошлом году. Да. Мне понравилось, что там. Там было несколько молодых ученых. Ну, в прошлом году. В этом тоже, на второй день. Там были реально такие вот какие-то немножко нестандартные. Вся фишка в том, что все интересное, это белые ворота. Когда люди думают нестандартно. Потому что когда выходят. Народ пришел. Людей было уже меньше, конечно. Ну, тут там параллельно это еще молодых ученых, меня же не молодых послали, меня обычно ученых отправили. Ну, удивление, много вопросов было. Хорошо. Заключенных оборудование сразу не пошла, это самая презентация. Ну, и
пришел специально, скопировал, контролировал, чтобы... Там оборудование именно или были презентации? Это маркетинг, То есть просто если мы сидим молча, тихо, да, ничего нет. Нужно обязательно выходить, нужно обязательно не стесняться заявляться себе, стать и там, не знаю, все это будет. Ну, в общем, неплохо. Не эти результаты очень хорошие. Они реально хорошие. Они показывают, что тебя за вами распределяется намазанное. А что еще? Все, Роман, я на связи. Счастливо вам, пожалуйста. Спасибо, на свидание. Nu, det var slut för första mötet som vi hade haft idag. De var jättegivande. Det är mycket, mycket intressanta diskussioner. Vi får se, det är inte slut för idag. Nu ska vi gå till avdelningen där det finner råttor och kaniner som deltar i våra experiment. Så vi fortsätter diskussioner med våra kollegor som vi samarbetar med. Som sagt, det är bara början. Vi får se hur det blir senare under dagen. Смотри, вот результаты, да, вот смотри, у нас ведь, смотри, вот полтора часа, да, вот полтора часа, мы видим, что где-то в районе там, ну, 200, да. Вот если взять там 2 мм, 2,5 мм, 3 мм, порядка 200. Это полтора часа. То есть мы увеличиваем, грубо говоря, время в 3 раза, да. Мы должны получить уменьшение. И мы получаем вот уменьшение. Во второй части вот это вот два последних животных, которые вот два последних животных, которые были сделаны, да, мы получаем как раз уменьшение есть, хорошее уменьшение, нормальное, как бы, ну, то есть как бы начинается, то есть сейчас уже начинается вот этот SR-033, да? А кто будет его? Ты будешь тоже, чувак, SR-033, вот этот эксперимент. Тоже, да? А, по гипотофилиарному этому, да, туда сейчас подъем. Этот проект, на самом 33, у нас уже есть новые проекты. Самый 33, наверное, к Новому году. Но считать легко, если бы сегодня начали, туда набивать 4 месяца. Это уже получается 10 месяц. Седьмой месяц сейчас. Да. Седьмой, значит, и ключи. 11 месяц. Да, и еще один месяц. Еще один. Ну, еще, может, даже я не знаю, как можно. Нет, ну надо это, закончить. Ну, это посмотрите, ну это чисто вот рутинно пришел, ввел. Ну здесь, да, да. Здесь особо. А потом я говорю, что будут еще исследования. Я очень сильно оптимистично настроен сейчас, потому что надо пользоваться тем, что сейчас. Вам надо пользоваться тем, что сейчас ни в коем случае не это самое, не. Как это сказать? Нужно держать персонал и увеличивать возможности, которые вы можете здесь сделать. Новые исследования. Ну там, я не знаю, новый прибор, например, там. Окей, нu det var näst sista möte klart idag. Vi får se hur det blir. Nästa möte, hittills allt var mycket produktivt och ja, vi får se, vi fortsätter bara. Dagen är inte klart. Hej!